В наличии Шкода Октавия, 19 год, 1.6 на автомате. По ценнику будет, сразу скажу, 1 150 000 рублей. Ровненький автомобиль. По салону здесь у нас штатная мультимедиа с подогревом двух сидений, полный электропакет, 180 000 у нас пробег. По задней части автомобиля у нас по фонарям все в целости и сохранности, по катафоту, бамперу тоже все хорошо. По левой стороне у нас имеется такой вот моментик на левой задней двери. В целом нареканий нет. Обзорчик на автомобиль имеется, ценник вы уже знаете.